Ну что, ты готов подняться на эту колокольню? Погнали. Но перед тем, как мы поднимемся сюда, мы должны кое-что узреть, кое-что уникальное. Пойдем. И посмотри, здесь кое-что очень интересное сохранилось. Это каменная икона 16 века. Ее сделали каменных дел мастера, которые строили Коломенский Кремль. Настоящие ренессансные итальянские мастера. Возможно, эта икона была надвратной, то есть находилась над вратами, и она единственная, которая сохранилась.